Можно покормить. Все готово. Печеный готов. Готово? Теперь можно в стакан выливать? Да. Такой ты получился кушать приятный. Ставьте лайки, да? Кому понравилось. Кушай. Очень вкусно запил, но такой вкусный, красивый такой вкусный. И подсу, взять тоже и сопикать. Лера. Так, с чего ты начнешь? Рыба. Рыба, да? Я буду со самой. Все помимо уже, водила и помимо, теперь надо их поесть. Почистить. Хвостик уберем. Угу. Хвостик не едят. И это. Оп, Плавники, да? оп. И это. Оп. Все. Теперь поедем. И все. Готово? Сюда ложим. И все. Это. Любите рыбу и батон. Кто любит, ставьте лайки. Все, закончился у меня рыба. Сейчас надо это. Что, перец, да, порезать? Помыть его, да? Ой. Все, подела и помыла. Вы любите перец и батон? Пишите в Комментариях. Любит перец. Такой острый. Сладкий. Это сладкий, доченька. Так, что у тебя там дальше? Капуста, да? Я уже их поела. Морковка. А печень надо их туда положить. Пожарить, да? Вместе как-то не получится. По очереди, значит, придется. Сейчас еще кучу выйду. Это упало. Большой падает. Так, одна капустка готова, да? Да. Перекладывай ее пока в тарелочку. Кушай. Еще одну капусту надо. Надо сковородку побольше, да? Да. Надо чайник. Готово. Что-то он будет. Что делает? Будет. Бурлит? Да. У нас живот уже будет. Ой, так, такие запахи, что прям аж кушать хочется, да? Да, у меня тоже. Так, что ты там ложишь?
морковку, да? И баклажан. Вместе поесть. Интересное решение. Хочу печёт. Ты помогаешь, торопишь? Готово. А я тогда яблочку. Запила его. Готово. Ой, какой аромат. Ой. Ой. Ой, как быстро ты это делаешь. Собаки нет. Я красиво здесь сказала. Не могу здесь сказала. И сам вот так надо. Как перец. Да перец. А ты на отдельную тарелочку. Все готово. И стол готов. И все готово. Пора к столу. На пора столу. У тебя и тут еще гости пришли, да? Колобок пришел и лялечка. Вкусно? Очень вкусно. Это не взаимно. Здесь осталась морковка. Ням-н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 ям. Шаевый морковку. Еще. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, какие они голодные у тебя. Да. Или так Лерочка вкусно приготовила? Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ну, Кити тоже у тебя хочет кушать. Ой-ой-ой, ты что по всему лицу размазала? На, кусай. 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 Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, перец упал. Ничего себе, какие они у тебя голодные. Ням. Ох, они у тебя не лопнут. Вот один перчик. Вы любите перчик? Ням-ням. Поели, а теперь пора умыть их, да? Помыть ручки. А ему что-то ням-ням. И колобку, да? Поел, пора умываться. Вы вам понравилось, как вместе играли? Как я подготовила над ним. Понравилось? Нажмите на колокольчик. Всем пока-пока! И А также- подпишитесь на мой канал! А также ставьте лайки и обязательно пишите комментарии. Я Пока-пока. любимая молоденькая. Пока-пока. Я молоденькая, любимая. Пока-пока.